И, э, и так далее, и так далее, и так далее. Весь, весь пакет. Эм, ну, что еще такого сказать? Эм, про, про помощь говорили, визы говорили, торговлю. Также, ну, может, не знаю. Может, зачем приехали, сказали. Зачем приехали, сказали. Хотелось бы услышать. Да. Может, э, как, как вы видите... Э, строение наших отношений, какие у вас сегодня главные проблемы тоже в регионе, где вы думаете, Европейский Союз мог бы помочь. И какие, может, вы сами изменения ждете от, от реформ, потому что, конечно, наша ассоциация это, в принципе, в большом... В большом смысле это ваши реформы, да, которые, ну, думаю, последние 23 года шли очень и очень медленно. Но, ну, может, столько на, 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 старт нашего диалога. Я прошу называться, добрый организация, кого вы Первый вопрос можно? Ну, больше всего сейчас... Геннадий Гехов, правозащитник, журналист, объективная газета и Букмайдан. Ну, наиболее ближе до да, все-таки средства массовой информации, это с именно в этом направлении, в частности, создание ну, ранее не существовало, не существовало, хотя какое-то время было когда-то что-то подобное, но сейчас мы вернулись к этому, этапу. Министерство, так называемое, уже прозвали журналисты правды, да, есть Министерство информатики. Так вот, мне просто интересно ваше даже отношение как со стороны, да, и как члены ЕС, и, собственно говоря, наших соседей и так далее вот в этом плане. Спасибо за вопрос. Спасибо. Думаю, что это очень-очень важный вопрос, потому что всегда, когда мы говорим о, о свободе слова, о свободе медиа, о правах журналистов, мы, в принципе, говорим о, ну, о самом, как бы, самом главным да, аспектом политическом, украинском и европейско-союзном диалоге. Я думаю, что мы пока еще слишком мало знаем, что это новое министерство будет делать. Да? Но мы, думаю, как, как, как Европейский Союз, мы думаем, конечно, что это министерство не должна бы стать каким-то там, не знаю, органом цензуры или контроля над журналистским обществом. И опять, это Украина сама должна решить, какую информационную политику она хочет и может строить. И вот, например, даже вчера был на Шустер Лайф, был очень интересные и, и длинные дебаты насчет этой темы. И как я понял, создатель этого министерства хочет приложить много усилий на то, что в принципе государство имело какие-то инструменты или инструменты получше коммуникировать с со сообществом. Да? и чтобы, например, информационная безопасность да, или информация, которую сейчас, например, не получают жители Восточной Украины, потому что там не проходит ни телевизионный, ни, ни, ни радиосигнал радио сигнал на, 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 большие дистанции, что они, вот, например, с помощью этого министерства, этих новых структур, эта проблема тоже была бы решена. Что, что если говорить о Европейском Союзе, мы, конечно, хотим видеть в Украине очень крепкого общественного вещателя. Да? Мы не хотим государственное телевид телевидение и радио здесь, мы хотим общественное радио здесь. И это совсем другие как бы, концепты, как система работает и общественный вещатель, который будет... Independent. Независим. Независимый, да, который был бы хорошо финансированный, который бы представлял все, все, все views, точки, зрения. точки зрения в общества думаю, вот это наш приоритет, конечно. И другой приоритет, что медиа не было такой концентрации... А, а нет нет, нет право собственности права собственности да. медиа потому что Он сейчас мы имеем ситуацию что э, мы не знаем многих собственников медиа групп да и э, и конечно это уменьшает э, ну, диалог. Медиа иногда бывает даже инструментом какого-то влияния, а не инструментом там, вещания или, или диалога с обществом. Так мы тоже ну, уже инвестировали миллионы и миллионы евро, чтобы такая система была построена в Украине, чтобы было законодательство по европейским стандартам здесь, в Украине, насчет медиа-сектора. Но пока, пока мы еще не видим реформ что законодательство есть, но, например, общественного вещателя еще нет. И мы говорим об этом уже многие годы. Можно я уже уточню? Вы сами перешли уже на второй вопрос, который я не задавал, на общественного вещателя. Дело в том, что с 2015 года, то есть 1 января уже, три года назад парламент принял закон о <coughs> переходе первого очередь. Только на цифровое вещание, я имею в виду эфире, о а телеэфире. А с другой стороны, у нас есть и государственная, у нас же в области здесь государственная телерадиокомпания «Пуковина». Кстати говоря, вас. Вот Сейчас она тоже представлена yeah. здесь у нас на этом мероприятии. И я, насколько знаю, там уже был, они готовились к переходу, так называемое, как говорится, там, государственное вещание и так далее в этом плане. Вот. Там коллектив более 200 человек. Узнавляют его, соответственно, вопрос, там, генеральный директор, его заместитель и так далее в этом плане. И я знаю то, что уже прямо с первого января, с нового года, собственно говоря, они уже как бы готовы и, в общем-то, и будут переходить уже на вот это вещание. Но у меня тут такой вопрос то, что вы правильно сказали, что это наши проблемы, это наш, значит, собственный значит, взгляд должен быть и, собственно говоря, собственное решение, то есть украинского, да, медиум, пространства и так далее в этом плане. Но между тем, первый вопрос по этому поводу, значит, каким образом у вас работает общественное, значит, так сказать, вещание, средства массовой информации общественные. И другой вопрос, собственно говоря, считаете ли вы, что это будет ли действительно достаточно для того, что у нас только лишь поменяется финансирование? То есть, если сейчас они финансируются напрямую с госбюджета uh -huh. государства, значит, обмен, теперь просто перейдут на финансирование местного самоуправления, чтобы мало что будет лечаться, Вот uh -huh. так и так с наших карманов туда деньги, значит, идут на содержание. то, то же самое, только будет с, на, непосредственно с Буковинцев будет браться один. А по сути останется тот же коллектив, но правда там идет разговор о сокращении резком. Будет не 200 человек с чем-то, а будет только 50 якобы mm -hmm. там, значит, там, журналистов, ну и руковод, руководящий состав там и так далее. Но останутся все в принципе то же самое. Поэтому It's вот ваш взгляд на это, вы поняли, да? Ну, мой взгляд очень-очень-очень простой. И в принципе, я думаю, каждый общественный вещатель должен думать о зрителе. Да? Он не должен думать о, о том, сколько там журналистов будет получить хорошие зарплаты и иметь все привилегии чиновников. Потому что, конечно, мы сейчас имеем тоже парадоксальную ситуацию, что а, журналист, который работает в, в, в приватных компаниях, да, имеет совсем другие права, там, например, на социальные, пенсионные, чем журналист, который работает в государственных или областных там, телевидение и радио. И, что, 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 мы, что вы и мы слышим в общественном как бы, дебате, это то, что э, вы имеете очень э, хороший новый директор Зураба Аласани, и он имеет, я думаю, очень хорошие идеи, как этого общественного вещателя э, э, создать создать новую компанию в принципе создать тоже новый новый контент этого общественного телевидения и радио и конечно это не это не процесс одного дня это займет месяц месяца или или годы но это нужно делать и это и это не какой-то там это не ракеты строит все, все, все новые члены Европейского союза это сделали, сделали очень успешно, и в принципе это ну, не заняло столько времени, сколько уже занимает в Украине. И то же самое, дигитализация, слушайте, мы вот сейчас осталось, думаю, что и 17 июня, это когда как бы ну, крайняя дата во всей Европе, чтобы перейти на этот сигнал. Да? И если, конечно, это не будет сделано, так что знаете, даже мы имеем в принципе техническую проблему, да. Потому что если вы не, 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 не выходите из этого диапазона тогда вы, конечно, будете мешать даже вашим соседам, да, которые этот диапазон бы хотели бы использовать, например, на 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 мобильный. На, на мобильные. Хорошо, что Россия вот, например, тоже не переходит в следующем году. Но это тоже один из этих этих реформ, которые все знали уже 10 лет назад, что это нужно делать и почему-то ждали и почему-то не переходили. Так что мы тоже, мы тоже мы тоже как бы спонсируем эти, этот переход, но опять домашняя работа должна была быть сделана здесь, в Украине. <серкнуть> может, может, <серкнуть> может тогда... Давайте не будем как-то <серкнуть> просто делать, <диалог>, да, <серкнуть> да. <серкнуть> Дивіться, от таке питання до вас. 에, скажіть, будь ласка, а що представництво питань преси і інформації зробило в Україні і в Європейському Союзі, щоб припинити лавину пропаганди російської у країнах Європи, заходивши в грецький готель, включаючи російський канал і зомбація відбувається всіх жителів громадян Європейського Союзу. Що ви зробили як представництво, як представники Європейського Союзу для цього? І, і друге, чому в країна Європейського Союзу не знають правди про те, що відбувається в Україні? Я останнім часом спілкувався з іноземцями, навіть тут недалеко. 36 кілометрів до кордону в ЄС, це Румунія. так? Перетинаєш кордон, там нічого доброго не знають про Україну. Що ми є жертвами агресора, вони цього не знають. Це жителі Європейського Союзу. Чому впустили якось такі? Да, я может могу начать, и тогда Начали. Виктория закончит, потому что Виктория, конечно, здесь намного дольше работает и над этим вопросом. Прекрасно в Україні. Не проблема для мене, наприклад, або для Юргіса, не проблема поїхати і розповісти, але це має бути державна політика, розумієте? Ми маємо створити в Україні, українці мають створити свій імідж, позитивний імідж. Він має починатися з якихось позитивних сигналів, з реформ, ще з чогось. Це, це великі дебати мають бути в суспільстві, як ми хочемо себе презентувати. І ми не можемо очікувати, що хтось за нас цю роботу зробить. Знову ж таки. Что мы можем сделать? Мы можем подказать, можем помочь, можем профинансировать. Европейский союз я имею в виду. В нас є багато програм. В нас є е, програми для журналістів, в нас є програми для громадянського суспільства. Будь ласка, користуйтеся ними. Є вебсайти, є соціальні мережі. Ми абсолютно с, вільно спілкуємося з усіма, даємо будь-яку інформацію. Хочете цифри про допомогу або про я не знаю про, про будь-які будь-яку інформацію, але як ви будете її використовувати? Яким чином це навіть питання не, не до нас. Ну а дуже коротко, потім ми можемо розказати, що ми можемо вам е, чим допомогти на. Наприклад, журналістам або неурядовим організаціям, якщо це буде цікаво, ми просто детальніше можемо розказати про наші конкретні програми. І буквально ще два слова про те, що говорили раніше, про державні кампанії так, і, і публічні. Я, наприклад, не бачу проблеми, ви кажете, залишаться ті ж люди, той же колектив. Якщо це дуже гарні професійні журналісти, якщо це рівень журналістики достойний, пристойний. То чому ні? Нехай залишаються е, ті, ж, ті самі журналісти. Проблема в тому, що, вони, що їм буде дозволено говорити. Тобто, розумієте, як ми вже говорили, концепція і контент, якщо люди зможуть спокійно обирати, е, і в них буде можливість говорити про те, що вони хочуть, писати про те, що вони хочуть, на якісному рівні, яка проблема? Руководство. Ну, я думаю, що це зміниться само... само... Наче лежить безумовно комунікація. Комунікація має бути двостороння, це не має бути. Подово, так? Люди мають до цього просто пройти. Мене полюють власне питання, які пов'язані із наукою, освітою в нашому регіоні, ми, власне, всій Україні. А які на сьогоднішній день програми Європейський Союз пропонує для науковців, для освітян, для людей, які займаються і беруть участь у учасництво концепції? Mm. Ну, ви знаєте, ми тут дуже-дуже таке легке питання, тому що програми, які були такі трохи розрізнені для університетів, для дослідників окремо, так для навіть для, для шкіл. Зараз вони об'єднані в програму, до якої долучилася Україна, вона називається Еразмус Плюс. Тобто там е, є для різних програм, для різних напрямків діяльності ви можете обрати, е, обрати напрямок, по-перше, і залучити партнерів різних приємно, ну, приємно це корисно, що е, е, неурядові організації також мають брати участь у цих про, у цих проектах, тобто в розробці і в втіленні цих програм. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, у нас є програма Еразмус Плюс, де е, е, розробляється магістрський курс який ми б могли використовувати декілька університетів? Можна розробити цей курс для деяких університетів і за допомогою асоціації не знаю, викладачів або асоціантів, зробити більш, більш доступним для, для інших верст населення. Для дослідників окремо існує програма Марія Кюрі, дослідницька. Ця ця інформація є. Вона все з. Можете просто подивитися конкретні терміни подання і конкретні можливості. Вона повністю фінансується Європейським Союзом, там є 100% фінансування, і для деяких програм 50%. Але, в принципі, вони абсолютно доступні, вони реальні. Зараз просто хочу вам нагадати, ті, хто займається. Наприклад, з поданням заявок дивиться на, на, на можливості. На початку року завжди в нас публікуються нові пропозиції, нові запрошення, на, щоб взяти участь у тендерах, у грантах. Зараз у нас вже оголошені дві-три програми з Erasmus плюс і Марія Кюрі. Дивіться, будь ласка, там деякі терміни подання дуже рано, в січні, на початку наступного року. Де взяти цю конкретну інформацію? Тому що це ну, декілька напрямків і такі великі програми. Це це є на нашому сайті. Ну і звичайно, можна просто написати нам запитання. Якщо вас цікавить, ми надішнемо вам контакт, контакти або особи, або вже конкретні аплікаційні форми для подання цих заяв. Ну і звичайно, ви пам'ятаєте, що в нас була програма Темпус, яка працювала, ваш університет також брав учасні. Просто зараз ці можливості розширилися, починаючи від обмінів особи або вже конкретні аплікаційні форми для подання цих заяв. Дослідницьких програм і проєктів. Наталія Стерічук, доцент кафедри політової державного управління, директор центру європолітичної інтеграції безпеки. Я хочу знову повернутися до теми ЗМІ суспільного мовлення. Я перейду на русский язык, как бы я вопрос общественного телевидения в других странах, по соціалістическому, в странах Балкан, був группа. У телевидение в одну минуту не может стать общественным телевидением. Я считаю, что в Украине происходит украинская мова людьми на понять. То есть новая власть, которую я очень люблю, она у нас демократическая, но она хочет общественность убаюкать и представить этот проект общественного мнения, общественного телевидения, сделав какой-то такой легкий фасад на государственном телевидении. Я считаю, что общественное телевидение должно быть создано с нуля. Видим, как интернет-проект 112 каналов он создан с нуля буквально за год. Не надо для этого уничтожать то, что создано годами. В чём проблема всіх е областних телерадіостудій? У них є збірші боршеї фото, кінофотодокументи. Ім 30, 40, 50. Усі з одн нуля буквально за год. Другоє, що буде із власністю? У них майже боршеї будівлі знаходяться в центрі всіх областних центрів. От у мене є много вопросов по собственности этих компаний. Сейчас они государственные. Как это все будет происходить и кому это все в результате будет на руку? Ну, есть, конечно, разные мнения, а я думаю, лучший вариант для Украины – это создание телевидения и радио с нуля. Тогда мы не будем... То, что есть в областных центрах, оно должно принадлежать местным советам, будет реформа децентрализации. Эти два процесса, они должны быть разделены нельзя создать что-то новое на основе старого. Старое хорошее, оно работает на региональном уровне. У них есть в каждом регионе как бы своя специфика. Новое. Конкурентное новое. Нет, ну, знаете, только вопрос, конечно. Но, например, я был в ваших несколько областных телевидениях. Это очень большие телевидения. это Там 700, 800 людей работает. Я думаю, какой облсовет может, ну, содержать т т т т т такие каналы в принципе? Конечно, это это конечно, конечно. Да, конечно, это а советом. И примут ну, конечно, здесь, знаете, мы не, здесь мы даже не могли сейчас бы как бы вести. С вами хороший диалог насчет какой этот, как создать этого общественного вещателя. Потому что, как вы говорили, здесь очень много аспектов: аспект имущества, аспект архивов, аспект континуитета или что-то новое там, создавать. Я думаю, ну, например, нужно, можно тоже смотреть на истории э, таких обещателей в других странах может э, вот э, в новых э, членах европейского союза ну например я э, знаю немножко о, о литовском литовском обещателе, об, общественном вещателе как он был создан он был создан на базе государственного телевидения конечно потому что э, все равно это и как бы и, и техника и инвестиции и имущество это что-то уже есть какая-то база на чем что-то создавать а, а потом я думаю что это все равно это в принципе дело дело, дело техники да если вот имеете большие там здания, да, которые принадлежат телевидению да, и в которых уже не будет, не будет работать столько людей, конечно, может это здание продать, купить маленькую студию эти деньги использовать на новый контент или на архив или на что-то другое это как бы решение менеджмента вашего уровня мы сомневаемся в этих решениях ну, здесь... есть такие течения подводные которые не всему обществу будут кто-то все равно должен это сделать так что нужно, думаю, отдать какую-то долю всей траст траст доверия да, trust. Trust, доверие. Доверие, да к новому менеджменту и к тем реформаторам, которые это начнут. Э, так что нужно, думаю, отдать. Траст доверие да к новому менеджменту и к тем реформаторам, которые это начнут новый этап. Но uh, no, думаю, что это возможно. Траст траст доверие да к новому менеджменту и к тем реформаторам, которые это либо запускающую рекламу и те или иные медиа в области, ну и в Украине в целом. То ну, есть, есть, ну, насколько мне известно, есть и медиа программы, так, как представительство ЕС, но и, возможно, вы что-то про это тоже расскажете. Ну хорошо, может я тогда начну. А, Насчет, я думаю, самое главное из того, что вы сказали, это вот последнее, это о том, что в Украине сейчас в принципе не существует или существует очень мало хороших бизнес-модели, э, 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 бизнес которые бы работали в медиа, да, потому что, конечно, если мы говорим о приватных компаниях, газетах, интернет-сайтах, да, они все-таки должны найти модель, как заработать э,